하나님 감사합니다. Боже, благодарим Тебя. 저희들 구속해 주시고 하나님 자녀 삼아 주신 은혜 감사합니다. Благодарим Тебя за благодать того, что Ты совершил наше спасение и соделал нас сынами Своими. 또한 천국에 소망을 주셔서 감사합니다. Также мы благодарим Тебя, Боже, что Ты дал нам надежду на Царствие Твое. 소망에 합당한 삶을 살아가도록 저희를 오늘도 말씀으로 인도해 주시옵소서. Словом Своим, Боже, и сегодня веди нас, чтобы мы вели жизнь достойную той надежды, которую Ты нам даровал. 말씀을 통해서 하나님과 하나님의 뜻을 마음속에 더욱 깊이 새기도록 역사하여 주시옵소서. Действуй среди нас, Боже, чтобы через Слово Твое еще более углубленнее мы, размышляя в сердце своем, сохранили все. 이 약한 세상 가운데에서 그릇된 교훈과 그릇된 행위에 빠지지 아니하도록 또한 저희들 보호하여 주시옵소서. Также, Боже, оберегай нас в этом мире зла и жестокости, чтобы мы не подпали ни под какие лжеучения. 주님 다시 만나는 그날까지 오직 주님의 영광을 드러내며 살아가도록 은혜 베풀어 주시옵소서. Благословение Свое излей, Боже, чтобы мы до дня встречи с Тобою жили, прославляя только Тебя. 오늘도 저희들 한 자리에 모아 주셔서 감사합니다. Благодарим Тебя, Боже, что и сегодня Ты собрал нас всех вместе. 주님이 이 시간 주장하셔서 저희의 마음을 열어 주시고 저희에게 필요한 말씀을 허락해 주시옵소서. Боже, открой сердца наши в этот час и излей на нас Слово Твое, и помоги, Боже, чтобы мы делали все, что Тебе угодно. 이 시간 함께하지 못한 분들께도 주님의 교회를 더욱더 사모하는 심령을 부어 주시옵소서. Также, Боже, дай сердца еще более желающие, жаждущие Слова Твоего и Тебя, Боже, тем, кто сегодня по разным причинам не смог прийти на наше собрание. 흩어져 있는 교회 가운데에도 함께 하셔서 그들에게도 필요한 말씀으로 채워 주시옵소서. Также, Боже, посети наши церкви, которые находятся в разных регионах нашей страны, и им даруй те слова, которые для них необходимы. 오늘 이 시간 주 성령께서 주장하여 주시옵소서. И в этот час Дух Святой, управляй всем. 우리를 구속하시고 부활하신 주 예수님 이름으로 기도드립니다. Именем Господа нашего Иисуса Христа, совершившего наше спасение и воскресшего, мы возносим эту молитву. Аминь. 시편 50편 찾겠습니다. Откроем Слово Божие, Псалом 50. 시편 50편 1절부터 7절까지입니다. С 1 по 7 стихи. Псалом 50, 591 страница. Псалом 50, с 1 по 7 стихи. Читаем. Начальнику хора, псалом Давида. Когда приходил к нему пророк Нафан, после того, как Давид вошел к Вирсавии, «Помилуй меня, Боже, по великой милости Твоей и по множеству щедрот Твоих изгладь беззакония мои. Многократно омой меня от беззакония моего, и от греха моего очисти меня. Ибо беззакония мои я сознаю, и грех мой всегда предо мною. Тебе единому согрешил я, и лукавое пред очами Твоими сделал. Так что Ты праведен в приговоре Твоем и чист в суде Твоем. Вот я в беззаконии зачат, и во грехе родила меня мать моя». 시편 50편은 이스라엘 다윗 왕이 범죄한 후에 그의 깊은 영혼의 고뇌를 담고 있습니다. Мы видим Псалом 50, написан царем израильским Давидом, который после того, как он согрешил, он впал в отчаяние и осознал все. 그래 여기 저 앞쪽에 보면은 다윗이 밧세바와 동침한 후에 나단 선지자가 저에게 온 때에 이렇게 기록이 돼 있어요. И поэтому даже во 2 стихе говорится о том, что когда приходил к нему пророк Нафан, после того, как Давид вошел к Вирсавии. 이 본문을 쓰게 된 그 상황을
염두에 두지 않으면은 이 시편을 제대로 이해할 수 없습니다. Если мы не будем знать, в какое время написан этот псалом, по какой причине, то тогда сложно будет нам понять содержание. 그래서 이 시편 50편의 배경은 사무엘하 11장 12장입니다. А то, что происходило в то время, описано в книге, вторая книга Царств, 11-12 главы. 집에 돌아가셔서 자세하게 한번 읽어보시기 바랍니다. Я прошу, чтобы по возвращении домой вы подробнее почитали это. 워낙 유명한 사건이기 때문에 기본적인 내용들은 다 아시리라고 생각합니다. Так как это событие очень известное, и поэтому я думаю, что в общей сложности вы все уже знаете. 부하 장군들과 군사들은 다 전쟁에 나아갔죠. Вы помните, наверное, что в это время были военные действия, и поэтому все военные, военачальники и воины были на войне. 다윗은 왕궁에 있었습니다. А царь Давид оставался в своем дворце. 다윗이 범죄한 날 В день, когда Давид согрешил, 그는 늦게 일어나서 왕궁 일을 거닐고 있었어요. он проснулся очень поздно и стал прогуливаться. 그런데 한 여인이 목욕하는 모습이 눈에 들어온 겁니다. И вдруг он увидел одну женщину, которая купалась. 그래서 마음이 잡힌 거예요. И это привлекло его внимание. 그리고 그 여자와 동침했습니다. И после этого он призвал эту женщину, и он совершил с ней греховный поступок. 그리고 일이 결국은 이 여자를 취하기 위해서 혹은 자신의 범죄를 감추기 위해서 그 남편, 자기의 충성된 부하 우리아를 죽이는 살인 사건에 이르깁니다. И для того, чтобы скрыть свой проступок, Давид дошел до того, что своего преданного воина Урию умертвил. 자, 그래서 하나님께서 이 다윗의 행위가 매우 악하다 이렇게 말씀하셨어요. И поэтому Бог сказал, твое поведение, твое действие очень злое. 거기 사무엘하 11장 찾아보시죠. 11장. Давайте найдем книга Царств, вторая книга Царств, 11 глава. 11장 27절입니다. 27 стих, 338 страница. 같이 읽어보겠습니다. Вторая книга Царств, 11 глава, 27 стих, 338 страница. Читаем вместе, читаем. Когда кончилось время плача, Давид послал и взял ее в дом свой, и она сделалась его женой, и родила ему сына, и было это дело, которое сделал Давид, зло в очах Господа. 충성된 부하 장군 우리아가 죽고 나자 Как только Урия, преданный воин его, был умерщвлен, 자신의 아이를 가진 밧세바를 궁으로 불러들입니다. он взял и привел в свой дом Версавию, которая носила его ребенка. 그리고 밧세바는 다윗의 부인이 됩니다. И Версавия стала его женою 그리고 아들까지 낳았어요. и родила сына. 근데 여기 마지막에 평가가 있습니다. 하나님의 판단. И в заключительной строке сказано, как Бог этот поступок оценил. 다윗의 소위가 여호와의 보시기에 악하였더라. И было это дело, которое сделал Давид, зло в очах Господа. 하나님께서 선지자 나단을 보내셨어요. И поэтому Бог послал своего пророка Нафана. 한 부자가 많은 양들이 있는데 И Нафан привел ему притчу, говоря о том, что у одного богача было очень много овец. 자, 손님이 온 거예요. Но к нему пришел гость. 그런데 한 사람은 매우 또 가난한 사람이 있었는데 А рядом с ним жил очень бедный 이 человек. 사람은 너무 가난해서 암양 한 마리만 가지고 있었던 거예요. Он был так беден, что не имел ничего, кроме одной овечки. 네, 그래서 자, 이 사람이 이 가난한 사람의 그 부자가 가난한 사람의 양을 빼앗아서 접대를 하게 된 거예요. И этот богач взял
своих овец пожалел и взял овцу у этого бедняка и стал почивать своего гостя. 나단의 이 비유를 듣고 있던 다윗이 말했습니다. Давид, который услышал этот рассказ Нафана, он очень разгневался. 자, 5절 12장 5절 보시면 12 5절, глава, 6절이죠. 5-6 стихи, давайте прочитаем. 5-6 стихи, читаем. «Сильно разгневался Давид на этого человека и сказал Нафану: жив Господь, достоин смерти человек, сделавший это, и за овечку он должен заплатить 4 за то, что он сделал это, и за то, что не имел сострадания». 다윗이 크게 분내며 그 부자가 악하다고 했습니다. Давид очень сильно разгневался и сказал, что этот человек, который сделал это, очень злой. 그래서 율법대로 그 양새끼를 4배나 갚아주어야 됩니다. 이렇게 말한 И 거예요. он говорит, что за овечку он должен заплатить 4. 자, 그런데 12장 7절에 보면 Но в 7 стихе 12 главы 나단이 다윗에게 이르되 сказал Нафан Давиду: 당신이 그 사람이라. ты тот человек. 이 말을 들었을 때 다윗의 심정이 어땠을까요? Когда услышал эти слова, как вы думаете, каково было сердце Давида? 자신의 죄가 그대로 드러났어요. Потому что его грех четко проявился. 당신이 그 사람이라. Ты тот человек. 정신이 번쩍 들었겠지요. Сразу, наверное, он протрезвился. 다윗은 부끄러움과 두려움을 가졌을 거예요. И у Давида появился страх и стыд. 그래서 13절에 고백합니다. И поэтому в 13 стихе он исповедуется. 내가 여호와께 죄를 범하였노라. «Согрешил я пред Господом». 선지자 나단의 책망을 듣고 내가 여호와께 죄를 범하였다고 드디어 그 입으로 실토하는 겁니다. Когда он услышал обличение пророка Нафана, после этого он уже признается, что согрешил пред Богом. 그래서 11장과 12장 다시 한번 집에 가서 차분히 읽어보시고 И поэтому 11 главу и 12 главу, возвратившись домой, 그리고 прочитайте. 시편 50편을 읽어보셔야 됩니다. И вы должны прочитать 시편 50편이요. Псалом 50. 그냥 글자로 읽어내지 말고 Не просто как буквы читать. 다윗의 상황을 생각하면서 이 시편을 읽어볼 필요가 있어요. Помня о ситуации, которая сложилась с Давидом, прочитайте еще раз этот псалом. 우리가 살아가는 인생에 대해서 몇 가지 매우 중요한 진리와 사실을 밝히고 있습니다. 이 시편을 통해서. Через этот псалом открывается очень важная для нашей жизни истина. 이 시편은 사람들의 구원과 밀접하게 관련이 있어요. Потому что этот псалом очень тесно связан с жизнью человека. 그래서 이 시편 50편은 회개에 대한 매우 고전적인 진술입니다. И поэтому псалом 50 очень подробно говорящий о покаянии. 그래서 이 성경은 교회에 다니는 사람에게 혹은 성경을 읽는 사람에게 매우 유명해요. И поэтому для тех, кто ходит в церковь, и для тех, кто читает Библию, этот псалом очень известный. 이 시편을 통해서 회개와 구원이 무엇인가 하나님이 우리에게 말씀하고 있습니다. Потому что через этот псалом Бог говорит нам о том, что означает покаяние 구원에 и 대해서. спасение. 그래서 이 시편을 몇 차례 더 제가 주일마다 설교를 할 생각입니다. И поэтому я хочу, основываясь на этом псалме, несколько проповедей по воскресеньям провести. 성경이 말하는 회개가 무엇이며 구원이 무엇인가 하는 문제들을 조금 생각해 보시기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы посмотрели, поразмыслили над тем, что означает покаяние, о котором говорит Библия, и спасение. 오늘날 현대인에게 가장 필요한 것이 무엇일까요? Что же в наше время самым необходимым является для человека? 뭐라고 생각하십니까? Как вы думаете, что 가장 필요한 것 самое необходимое? 돈입니까? Деньги? 성경입니다. 성경. Библия. 현대를 살아가는 사람들에게 가장 필요한 것은 성경입니다. Самое необходимое для современников – это Библия.
왜냐하면 Почему? 이 성경 속에 하나님이 사람을 구원하는 방법이 들어있기 때문이에요. Потому что в этой Библии изложен способ спасения Богом человека. 성경에 따르면 Если следовать по Библии, 그리스도 안에 나타난 구원을 얻기 위해서는 반드시 여러 가지 과정을 거쳐야 된다고 말하고 있습니다. Библия говорит о том, что для того, чтобы во Христе Иисусе получить спасение, нам необходимо пройти много разных стадий. 반드시 알고 믿어야 되는 것이 몇 가지가 있는데 Есть несколько тех моментов, которые мы должны обязательно знать. 그 중에 가장 중요한 것이 회개라고 말할 수 있어요. И мы можем сказать, что самое важное из них – это покаяние. 성경에 관심을 갖지만 И хотя мы интерес проявляем в Библии, 성경의 능력대로 구원을 체험하는 사람은 적습니다. но тем не менее мало тех, которые по тому, как написано в Библии, по силе Библии, получили спасение. 회개라는 문제도 사람들이 가볍게 넘어가려고 해요. Даже покаяние. Люди хотят этот вопрос пройти так, мимоходом. 자신의 부끄러움과 수치를 바라보기가 쉽지 않습니다, 사람은. Человеку не просто посмотреть на свои постыдные дела, на свои погрешности. 그런데 이 회개는 절대적으로 필요합니다, 구원에. Но для спасения человеку необходимо обязательно это покаяние. 그래서 구원을 맛보기 위해서는 몇 가지 선행 조건들이 있다는 것을 알 필요가 있어요. И поэтому нам необходимо знать о том, что есть несколько условий, чтобы действительно совершить покаяние для спасения. 먼저 성경을 통해서 회개의 문제를 정확하게 이해할 필요가 있습니다. В первую очередь нам необходимо через Библию понять вопрос покаяния. 구원을 위해서는 Для получения спасения 필수적이고 공통적인 요소가 바로 회개라고 말할 수 있어요. мы можем озвучить, что самым необходимым является покаяние. 성경대로 구원을 받은 사람은 Человек, который по Библии получил спасение, 진정으로 구원을 경험한 사람들은 те, кто на самом деле ощутили на себе спасение, 회개의 증거들을 삶 속에서 나타냅니다. они в своей жизни показывают то, что они покаялись. 성경에서 변론할 수 없는 주제, Темы, темы изложены в Библии, о которых нельзя нам спорить. 아무도 변론할 수 없는 주제가 회개예요. Покаяние – это есть та тема, которую никто не может отвергнуть. 그리고 회개의 증거입니다. И также является это доказательством нашего покаяния. 그래서 성경은 회개를 분명한 일로 여기고 있어요. И поэтому Библия покаяние считает естественным. 회개하지 않고 그리스도인이 되는 것은 불가능합니다. Потому что невозможно стать христианином, не покаявшись. 그러니까 이 회개가 가장 중요한 문제라고 말할 수 있어요. И оттого мы можем говорить, что покаяние это является самым важным вопросом. 우리는 복음을 너무 쉽게 말하는 경향이 있습니다. У нас есть тенденция такая, что мы слишком просто говорим о спасении. 회개에 대해서도 благой вести. 너무 피상적으로 이해하고 있는 경우가 많아요. И очень часто даже о покаянии мы думаем слишком упрощенно. 자, 우리 성경에서 회개가 얼마나 중요한지 몇 군데만 한번 찾아봅시다. Давайте мы через Библию найдем несколько мест, где говорится о важности покаяния. 마태복음 3장 Откроем благовестие от Матфея 3 главу. 마태복음 3장 5절에서 7절입니다. С 5 по 7 стихи, вторая страница. 3 глава, с 5 по 7 стихи, вторая страница. Читаем. «Тогда Иерусалим и вся Иудея, и вся окрестность Иорданская выходили к нему и крестились от него в Иордане, исповедуя грехи свои. Увидев же Иоанн многих фарисеев и саддукеев, идущих к нему креститься, сказал им: порождение ехиднины, кто внушил вам бежать от будущего гнева?» 자, 2절에 보면은 Во втором стихе 사도 요한이 회개하라 천국이 가까웠느니라.
Апостол Иоанн Креститель говорит, покайтесь, ибо приблизилось Царство Небесное. 그러니까 천국에 들어가려면 먼저 회개라는 과정이 필요하다는 거예요. А это означает, для того, чтобы войти в спасение, необходимо вначале покаяние. 그래서 수많은 사람들이 몰려들어서 자기의 죄를 자복했다 그랬어요. И поэтому многие собрались, и они признавали свои греха. 그러니까 자기의 죄를 고백하는 것이 반드시 들어가겠죠. Обязательно покаяние в своих грехах нужно, чтобы было. 자, 그런데 바리새인들도 나와왔는데 Исповедовали они свои грехи и фарисеи. 그들은 오히려 책망을 듣습니다. Но они, напротив, услышали слова обличения. 독사의 자식들아, Он говорит им, порождение ехиднины. 사탄의 자식이다 그 말이죠. То есть это означает, вы дети дьявола, 지옥의 자식이다 그 말이에요. дети ада. 왜 이 사람들은 독사의 자식일까요? Почему они порождение ехиднины? 요한은 왜 이렇게 말했을까요? Почему Иоанн вот так обличал их? 이 사람들이 온 이유가 뭐예요? В чем причина того, что они пришли? 누가 너희를 가르쳐 임박한 진노를 피하라고 하더냐? Он сказал им, кто внушил вам бежать от будущего гнева? 지옥에 가지 않기 위해서. Для того, чтобы не попасть в ад. 그래서 나온 거예요. Поэтому они пришли. 자, 생각해 봅시다. Давайте поразмыслим. 우리가 회개하고 복음을 믿는 것은 지옥에 가지 않는 것도 물론 포함이 돼 있어요. Конечно, то, что мы каемся и получаем спасение, это, в этом заключается и то, что мы избавляемся от наказания в аду. 이유가 그거 한 가지뿐이라면 Но если причина только в этом одном, 자, 생각을 한 번 더 해봐야 돼요. то тогда надо еще раз подумать. 바리새인들이 세례 요한에게 나왔을 때 Когда фарисеи пришли к Иоанну Крестителю, 그들은 지옥에는 가고 싶지 않았어요. им не хотелось попасть в ад. 이 이유입니다. Вот в этом была причина. 그래서 본인들도 회개한다고 나온 И 거예요. поэтому они пришли для того, чтобы исповедоваться греха. 근데 이들에게 없는 게 뭐예요? Но чего не было у них? 회개에 합당한 열매를 맺고 8절입니다. В 8 стихе сказано, сотворите же достойный плод покаяния. 그들은 장차 다가올 하나님의 심판과 지옥은 무서웠기 때문에 이건 피하고 싶었어요. Они, конечно, боялись того наказания, которое будет в аду, предстоящего наказания, и поэтому они пришли, чтобы избежать этого 그런데 наказания. 마음 깊숙한 곳에서는 Но в глубине сердца их 회개한 적이 없어요. не было покаяния. 그래서 회개에 합당한 열매를 맺지 않았다 그 И 말이거든요. поэтому говорится, что не принесли достойных плодов покаяния. 그런데 자기들은 지옥에 가지 않기 위해서 말씀을 들었다라고 말하면서 회개했다고 착각할 수 있겠죠. Но, тем не менее, можно нам ошибаться и говорить, что я услышал слово благовествования, и я покаялся пред Богом, получил спасение. 자, 생각해 보십시오. Давайте подумаем. 내가 구원을 받았다라고 얘기를 하면서 Мы утверждаем, что получили 내가 спасение. 회개하고 복음을 믿었습니다라고 말해요. Мы говорим, что я покаялся и уверовал в Евангелие. 그런데 단순하게 지옥의 심판을 피하기 위해서인가? Но было ли это только лишь для того, чтобы избежать наказания в аду? 내 마음 속에서 회개라는 현상이 나타났는가? Или же из глубины души моей появилось то, что достойно покаяния? 바리새인과 같은 사람들이 적지 않기 때문에 이걸 성경에 기록해 둔 거예요. Так как немало тех людей, которые подобны фарисеям и саддукеям, поэтому об этом вот так 이 написано. 사람들이 회개의 세례를 받으러 왔다 무슨 얘기예요? Что означает, что они пришли для того, чтобы исповедовать грехи? 자신들이 범죄했고 죄인이라는 사실을 인정한 거잖아요. Это значит, что они осознали и признают, что они грешники. 그래서 나온 거예요. Поэтому они пришли. 그런데 마음 깊숙한 곳에서는 Но в глубине сердца их 마음을 하나님께로 돌이키진 않은 거예요. 이게 지금. они не обратились к Богу. 자, 이게 문제입니다. Вот в этом и проблема. 아이가 잘못했어요. Ребенок неправильно поступил. 엄마 용서해 주세요. И подходит, говорит, мамочка, прости меня. 왜요? Почему? 매 안 맞으려고. Чтобы мама не наказала. 이럴 수 있잖아요. Может быть 근데 такое. 마음 속에서는 А в глубине 정말로 내가 큰 잘못을 했구나라는
깨달음이 없잖아요. Нет у него осознания того, что я действительно такой тяжкий проступок совершил. 이건 회개가 아닙니다. А это не является покаянием. 바리새인과 같은 거예요, 사실은. На самом-то деле это подобно действиям фарисеев. 중요한 것은 Важное, 세례 요한이 Иоанн Креститель 회개하라 천국이 가까웠느니라. говорит о том, что покайтесь, ибо приблизилось Царство Божие. 예수님도 마태복음에서 가장 먼저 하신 말씀이 뭐예요? И благовестие от Матфея Иисус Христос также, какие слова сказал первый? 4장 17절 마태복음. 4 глава, 17 стих. 4 глава, 17 стих. Читаем. «С того времени Иисус начал проповедовать и говорить, покайтесь, ибо приблизилось Царство Небесное». 회개하라 천국이 가까웠느니라. Покайтесь, ибо приблизилось Царство Небесное. 천국의 백성이 되기 위한 필수적인 조건, 공통의 조건이 뭐냐? 회개라고 얘기를 하고 있는 거예요. Общие условия, необходимые для получения спасения, это покаяться. 처음 교회에서 교회의 두 기둥이라고 할 수 있는 사람이 사도 베드로와 사도 바울이라고 말할 수 있습니다. Мы можем сказать, что столпом церкви в ранних церквах были апостолы Петр и Павел. 자, 베드로의 얘기를 들어봅시다. Давайте послушаем, что говорит Петр. 사도행전 3장. Деяние 3 глава, 133 страница. 사도행전 3장 32장입니다. 죄송합니다. 2장. Простите, 2 глава, 2장 132 страница. 38절에 보면은 38 стих. 먼저 회개하여 하고 나와 있죠. 회개하여. Петр же сказал им, покайтесь. 자, 이게 먼저입니다. 회개. Первое это покаяться. 그 다음에 다른 얘기가 쭉 뒤따라 И 나오죠. далее говорится действия, которые надо совершать. 사도 바울은 이방 지역들을 다니면서 뭐 했을까요? А апостол Павел, когда он посещал иноплеменные города, что он делал? 사도 바울은 자기가 전한 메시지를 요약하고 있습니다. Апостол Павел, то благовествование, которое он проповедовал, очень вкратце говорит. 사도행전 20장 Деяние 20 глава. Деяние 20 глава. 21절입니다. 21 стих. 157 страница. Деяние 20 глава, 21 стих, 157 страница. Читаем. «И возвещая иудеям и еленам покаяние пред Богом и веру в Господа нашего Иисуса Христа». 하나님께 대한 회개 있죠. Покаяние пред Богом. 회개라는 말은 단순하게 죄를 안다는 말이 아니라는 걸 발견할 수 있어요. И отсюда мы видим, что покаяние не означает просто осознавать свои грехи. 내가 죄를 지었구나. Я согрешил. 내가 죄인이구나. Я грешный. 이것이 전부가 아니에요. Это не все. 자, 반드시 참된 회개는 하나님과 관련이 돼 있어야 돼요. 하나님과. Потому что настоящее покаяние, оно должно связано с Богом. 하나님께 대한 회개라고 이렇게 얘기가 돼 있습니다. Потому что сказано, что покаяние пред Богом 그리고 우리 주 예수 그리스도께 대한 믿음. и вера в Господа нашего Иисуса Христа. 그래서 제가 간단하게 네 군데 찾았는데 И я вкратце нашел 4 места. 주님과 사도들은 Господь и апостолы, 회개라는 문제를 필수적으로 언급하고 있다는 거예요. они покаяние считают самым необходимым. 그래서 이것이 무엇인가를 시편 50편이 아주 정확하게 진술을 하고 있어요. А Псалом 50, что же это такое? Об этом очень четко, точно говорит. 자, 첫 번째가 뭘까요? 첫 번째 단계. Первая стадия какая? 자기의 죄를 자각하는 거예요. Это в своих грехах исповедоваться. 자기의 죄를 그러니까 뭐라 그럴까? Осознание своего греха. 이게 첫 번째입니다. Первое – это человек, чтобы осознал свой грех. 혹은 자기의 죄성을 고백하는 것이 첫 번째예요. Или же первое – это значит исповедоваться в своих грехах. 사람들에게 뭐 영화다, 칭의다, 구속이다 참 어려운 말들이에요. Для человека, когда людям обычно говорят о том, что нужно очищение, потом освящение и потом спасение, тогда это очень сложно. 이런 기독교적인 용어들은 어려워요. Термины теологические очень сложные. 이런 것들이 왜 필요하냐 그 말이에요. 왜? Для чего они нужны?
그래서 죄에 대한 그 성경의 가르침을 사람들이요 온전하게 이해하지를 못하고 있어요. Учение Библии о грехе, о покаянии не могут полностью понять люди. 성경은 죄를 말하지 않는다면 Если Библия не будет говорить о грехе, 인생을 도무지 알 수 없다고 말합니다. Библия говорит, что если человек не знает о грехе, то не может знать, что такое жизнь. 죄에 대해서 말하지 않는다면 Если не говорить о грехе, 인생뿐만 아니라 이 세상과 우주에 대해서도 전혀 모른다고 말하고 있어요. Библия говорит, что тогда не будешь знать ни о жизни своей, ни о Вселенной. 우리는 매우 혼란한 시대 속에 살아가고 있습니다. Мы живем в очень сложное время, 온갖 생각과 온갖 사상들이 가득 나와 있어요, потому 세상에. что мир преисполнен всяких идеологий, всяких разных мыслей. 무엇이 옳은지 무엇이 틀린지 구별을 잘 못해요. Сложно даже понять, что правильно, а что нет. 그런데 개인의 문제든지 Но частные вопросы 국가의 문제든지 или государственные, 이 세상의 문제든지 или же в масштабе этого мира проблемы. 이 모든 문제들이 하나의 문제로 돌아가게 돼 있습니다. Но все эти проблемы, они возвращаются в одну проблему. 뭘까요? Какую? 죄의 문제로 돌아가게 돼 있어요. Они возвращаются в проблему греха. 인생의 문제를 뿌리 깊이 쫓아가 보면 Если мы проблемы своей жизни углубленно будем рассматривать, 이 세상의 문제를 뿌리 깊이 원인을 쫓아가 보면 если также мы посмотрим причины проблем, которые в этом мире пребывают, углубленнее более рассматривать будем, 성경 어디에서 만날까요? то где мы в Библии это встретим? 창세기 найдем. 3장에서 3장으로 가게 돼 있어요. Мы найдем это в книге Бытия 3 главе. 아담의 범죄, Грехопадение 타락. Адама. 이 문제거든요. Вот в этом вопрос. 그래서 사실 우리가 인생 속에서 부딪히는 모든 문제의 근본적인 원인은 죄의 문제로 죄의 문제인 거거든요. И на самом-то деле все те проблемы, с которыми мы в этой жизни сталкиваемся, все это сводится к вопросу греха. 이 근본적인 문제가 있기 И 때문에 так как есть этот вопрос основной, важный, 사람의 유일한 소망이 복음이 되는 거예요. поэтому единственное упование человека или надежда человека это и есть спасение. 이 복음이 바로 하나님의 благая 은혜를 весть. 말하고 있는 А 겁니다. благая весть Евангелия, она и говорит 복음 о 자체가 благодати Божией. 죄인들을 위한 복음이에요. Потому что само Евангелие, оно для грешников. 그래서 복음을 기록한 이유도 И причина того, что написано Евангелие, 사람으로 하여금 죄인임을 알도록 돕기 위해서입니다. написано для того, чтобы помочь людям осознать, что он грешник. 그래서 이 성경과 하나님은 회개하지 않는 사람과는 아무런 관계가 없습니다. И поэтому в Библии, написано все в Библии, и Бог никакого отношения не имеет с тем человеком, который не признает покаяние. 그 성경은 무엇보다도 사람들에게 회개하라고 촉구하고 있어요. И поэтому прежде всего Библия просит человека покаяться. 이것이 하나님이 죄를 다루시는 방식이에요. Потому что это является методом, с помощью которого Бог прощает грехи. 그러니까 우리가 구원을 얻기 위해서 첫 번째 거쳐야 되는 단계가 뭐겠어요? И поэтому первая стадия или первая ступень, которую должны мы пройти для получения спасения, какой? 자신의 범죄를 통해서 Через грех, который мы совершили, 내 본성이 부패했다는 사실을 깨닫고 고백하는 일인 거예요. осознать, что я весь в целом, я уже растленный, и покаяться. 여기 이 시편 50편에 나타난 죄에 대한 다윗의 고백은 И покаяние, исповедание Давида о грехе в своем 50-м псалме. 신자의 죄든지 불신자의 죄든지 예외 없이 다 적용이 되는 거예요. К этому покаянию относятся все грехи, грехи верующих ли людей или неверующих. 옛날이나 지금이나 사람의 본성 자체는 바뀌지 않습니다. 똑같습니다. Потому что сущность, суть человека издревле или в наше время ли, она не меняется. 그래서 다윗이 죄를 고백한 것은 보편적인 진리라고 말할 수가 И 있어요. поэтому то, что Давид исповедуется, кается в своих грехах, это
является истиной, 그래서 которая 죄에 естественна. 대해서 자각하는 것이 있어야 돼, 자각. И мы должны о грехе осознавать. 그래서 어떤 사람이 내가 자기의 죄를 깨닫고 확신했을 때 자연적으로 밟게 되는 몇 가지 단계가 있는 거예요. И есть несколько ступеней или стадий, которые должны пройти для того, чтобы получить спасение через осознание греха. 첫 번째가 뭐겠어요? Первое что? 내가 죄를 지었다는 사실을 깨닫고 인정하는 단계예요. Это первая ступень, это значит понять, что я действительно согрешил. 여기 시편 보시면은 В Псалтире 다윗은 그 5절에 보면은 в 5 стихе 대저 나는 내 죄가를 아오니 내 죄가 항상 내 앞에 있나이다. «Ибо беззаконие мои я сознаю, и грех мой всегда предо мною». 자, 다윗이 분명하게 자기의 죄를 알고 있지요. Мы видим, что Давид знает четко о своем грехе. 이 문제가 하나님과 관계 속에서 해결이 되지 않고 항상 자기 앞에 있는 거예요. И этот вопрос не решился еще пред Господом, и он всегда находится перед Ним. 어떤 사람이 죄에 대해서 알게 됐다면 Если какой-то человек узнал о грехе, 무엇보다도 자신의 죄와 직접 대면하는 거예요. прежде всего он сталкивается с этим грехом. 그리고 자신의 행위들을 살펴보는 것이 먼저입니다. И в первую очередь он должен, столкнувшись с этим, должен рассмотреть, что же это. 자, 근데 다윗은 어떻게 행동했어요? Но как Давид поступил? 밧세바와 간음을 했어요. Давид согрешил, вступил в прелюбодейные действия с Версавией. 아담이 범죄했을 때와 똑같은 현상을 나타냅니다. И он действует точно так же, как Адам после грехопадения поступил. 아담이 자기의 죄를 시인하기보다는 자기의 죄를 감추려고 했잖아요. Ведь Адам не стал говорить, что я виноват, а захотел спрятать свой грех. 나단이 오기까지 Пока Нафан не пришел. 다윗은 자기의 죄를 직접 본 게 아니고 Давид не увидел своего греха сам. 어떻게 해서든지 이것을 피하려고 외면한 거예요. Он делал все способы использовал для того, чтобы как бы то ни было спрятать этот свой грех. 양심은 있기 때문에 Но есть совесть. 누군가가 자기의 죄에 접근해서 말하려고 하면 불편했겠지요. Наверное, если кто-то что-нибудь говорил, только лишь заикнется человек о грехе его, то тогда ему, наверное, было бы стыдно. 나단만 알고 있었겠습니까? Но неужели только Нафан знал об этом поступке? 다른 부하들도 신하들도 알고 있었지만 아무도 말하지 않았어요. Конечно, все придворные, все слуги царя знали, но они не говорили ему об этом. 왕 앞에서 혀를 잘못 놀리면 죽을 수도 있어요. Потому что если перед царем смело выступить, то можно и... 밧세바의 남편이 어떻게 죽었다는 것을 다 알잖아요. Ведь все знали прекрасно, как муж Версавии Урия погиб. 모든 사람이 입을 다물었던 거예요. Но все люди молчали об этом. 다윗도 이 문제에 대해서만큼은 피했던 거예요, 얼굴을. И Давид также избегал этого вопроса. 그런데 하나님께서는 Но Бог, 선지자 나단을 보내셔서 Он послал своего пророка Нафана. 한 비유로 정확하게 지적하지 않았다면 다윗은 자기의 이 죄를 계속해서 피했을 거예요. И если бы он через притчу не указал ему, не обличил его во грехе, то тогда, наверное, Давид продолжал бы скрывать этот грех. 선지자 나단은 선지자입니다. А Нафан – пророк. 선지자는 하나님의 말씀을 전하는 사람이에요. А пророк – это тот человек, который передает Слово Божье. 우리도 인생 중에 크고 작은 범죄가 있어요. И в нашей жизни есть малые, тяжкие и такие легкие грехи. 그리고 어떤 죄는 양심의 가책을 끊임없이 받는 것도 있을 거예요. И есть, наверное, некоторые грехи, по которым мы чувствуем постоянно укоризненную совесть. 우리가 선지자 나단이 하나님의 말씀을 전했던 것처럼 Точно так же, как пророк Нафан передал Слово Божье, 하나님의 말씀을 직접 대면하지 않으면 если мы также сами
Словом Божьим не столкнемся, 자기가 어떠한 죄인이라는 것들을 피해요, 감춰요. мы 모를 수도 있고 피할 수도 있는 거예요. можем не знать, какие мы грешники, можем скрывать свои грехи. 나단이 하나님의 말씀을 전했을 때 Когда Нафан передал Слово Божие, 다윗은 자기 죄에 눈을 떴어요. тогда Давид открыл свои глаза перед своим грехом. 그리고 그 마음이 한없이 낮아진 거예요. И его сердце, оно умолилось, уничижилось. 다윗이 죄 지었다는 거 몰랐겠어요? 알지요. Неужели Давид не понимал о том, что он грешил? Конечно, знал. 근데 아무 일도 없는 것처럼 가장하고 살았던 거예요. Но он жил, делая вид, как будто ничего не произошло. 그런데 공개적으로 나단 앞에서 이제 하나님께서 나단을 통해서 자기 죄를 책망하잖아요. Но Бог стал его обличать о грехе через Нафана. 이제 더 이상 숨길 수가 없어요. И теперь невозможно было больше скрывать. 내가 범죄하였노라라고 자백할 수밖에 없었던 거예요. И ничего не оставалось ему, как только осознать и признаться в том, что я согрешил. 그래서 마음이 한없이 낮아진 상태입니다. И поэтому его сердце умолилось. 회개의 첫 번째 단계는 항상 이와 같아요. И первая ступень покаяния как раз такая. 이제 하던 일을 멈춰야 돼요. Теперь надо остановиться в своих действиях. 그리고 자기를 살펴봐야 되는 거예요. И должен посмотреть на себя. 다윗이 이 범죄만 생각했겠습니까? Неужели Давид только об этом грехе подумал? 지금까지 내가 하나님 앞에서 어떻게 살아왔으며 Как я жил до этого времени пред Богом? 어떤 일을 해왔고 Какие действия совершал? 지금은 어떻게 살아가고 있는지 자기를 점검하는 거예요. И он посмотрел, рассмотрел себя, а сейчас как я живу? 사람들이 왜 복음을 좋아하지 않는지 아세요? Вы знаете, почему люди не любят Евангелие? 저와 여러분은 예외 없이 Мы с вами без исключения. 자기의 부끄러움과 수치와 죄를 드러내기를 싫어해요. Мы все не любим свои постыдные действия, какие-то порочные действия, рассказывать о них. 이 성경에 기록된 말씀은 별로 기분 안 좋은 말이에요. И поэтому те слова, которые описаны здесь в Библии, слова, которые нам не по душе. 왜요? Почему? 우리의 부끄러움과 우리의 죄를 낱낱이 고발하고 있거든요. 이 성경이. Потому что эта Библия обличает нас во всех, показывает все наши погрешности, все наши 우리 порочные действия. 본성은 거룩한 하나님의 말씀이 가까이 오는 걸 싫어해요. И наша суть такова, что не любит она представать пред святым Словом Божьим. 그런데 이 말씀과 정면으로 만나야 되는 거예요. Но мы должны встретиться лицом к лицу с этим словом. 다윗은 나단의 말과 정면으로 만나야 되는 거예요. И Давид должен был также столкнуться лицом к лицу со словами Нафана. 그렇게 했을 때 자기가 누구인가 정확하게 드러나거든요. Только тогда человек четко может понять, кто я такой. 그 불편한 말씀 만나면 도망가지 마세요. И 성경에서. когда мы в Библии встречаемся со словами, которые нас обличают, то есть нам не по душе, не избегайте этих слов. 나에게 어떤 부끄러움과 수치와 죄와 허물이 있다면 Если во мне есть какие-то постыдные действия, какие-то пороки, что-то, 하나님의 말씀이 그것을 책망할 때 и когда Слово Божие меня обличает в этом, 얼른 넘어가지 마세요. не надо сразу же проходить это 걸음을 딱 место. 멈춰요. Остановитесь. 그리고 내가 정말로 그러한가 살펴보는 게 필요한 거예요. Необходимо нам посмотреть, действительно ли я такой. 이 사람에게 회개와 구원이 시작이 되는 거예요. И у такого человека и появляется покаяние и спасение. 하나님의 구원을 알고자 한다면 Если мы хотим знать спасение Божие, 이 회개는 내가 선택할 수 있는 것이 아니고 필수적인 거예요. тогда это покаяние не является тем, что я вправе выбрать, а это то, что нужно, необходимо. 제가 와이셔츠를 입었어요. Я одел в рубашку. 그러면은 이걸 сорочку. 올바로 입으려면 И для того, чтобы я правильно одел эту сорочку, 첫 번째 단추를 잘 꿰야 되겠죠. необходимо первую пуговицу правильно застегнуть. 성경이 말하는 회개에 이르려면 И если мы хотим совершить покаяние, которое говорит Библия, 첫 번째 단추는 바로 죄를 자각하는 거예요. это первая пуговица и есть
осознать свой грех. 그렇게 하는 최고의 방법은 И такой поступок самый лучший. 하던 일을 멈추고 Значит, остановиться в тех действиях, которые я сейчас совершал. 자기를 실제로 살펴보는 일에서 시작을 해야 됩니다. И рассмотреть себя. С этого надо начинать. 다윗은 어떻게 나단이 오기까지 자기 죄를 직면하지 않았을까요? Почему же Давид до того времени, пока не пришел Нафан, он свои грехи не показывал, не осознавал? 자기가 하던 일을 계속 하는 거예요. 멈추지 않고 그냥. Он, не останавливаясь, продолжал свои действия. 지금껏 살아왔던 대로 계속 그냥 살아버리는 거예요. Он жил, как до этого жил. 이것이 도망가는 거거든요. А 도망가는 это 거. и есть избегать. 나단이 분명하게 말을 했으면 Если Нафан четко сказал, 내가 과연 그러한가 깊이 생각해 봐야지요. надо задуматься, действительно ли я такой. 나단이 그렇게 말하거나 말거나 Сказал так Нафан или нет, 나는 내 인생 산다고요? а я буду жить, как жил. 그 사람이 멈추지 않는 И 사람이거든요. такой человек, тот, который не останавливается. 자, 그래서 사람들은 자기의 어떤 죄와 잘못이 있잖아요. А люди, когда есть какие-то грехи или проступки неправильные, 제일 먼저 뭐 해요? в первую очередь, что они делают? 피해요. Они избегают этого. 그다음 두 번째는 뭐 해요? А во-вторых, что делают? 변명해요. 변명. Они это скрывают, прячут. 아담에게 물었을 때 Когда 네가 왜 선악과를 먹었느냐? Когда Адама Бог спросил, для чего ты съел запретный плод? Не ел ли ты? 하나님이 от 주신 дерева?» 이 여자가 나를 꿰어서 먹었다는 거예요. Он сразу же ссылается на Еву и говорит, жена, которую ты дал. 이렇게 변명합니다. Вот так вот мы отговариваемся. 그리고 가볍게 넘어가 버립니다. И затем проходим мимо этого. 그리고 또 한 가지 방법. И еще один способ. 다 그렇게 살지 뭐 잊어버리지 뭐. Мы говорим, 잊어버리는 거. да, все же так живут и забываем об этом. 사람들이요 자기의 잘못에 대해서 그런 태도를 보여요. 누구나 예외 없이. Без исключения, все люди о своих вот проступках, дурных поступках, 그것이- они вот так поступают. 그것이 우리 본성이잖아요. 그죠? Это и есть суть наша. 자기의 잘못은 작게 Свои проступки мы смотрим как мелочи. 그리고 자기의 잘못은 다른 사람의 탓으로 И если я в чем-то провинился, то это не я виноват, а кто-то другой. 다 그렇게 살지 하면서 합리화시키는 거. И также мы, ссылаясь на то, что все же так живут, прячем все, 그러니까 복음 전할 때 보면은요. И поэтому, когда благовествуешь, 성경에 죄를 지적하는 말씀을 딱 찾아주면 когда находишь в Библии те места, где обличается о грехе, 사람이 다 그렇지요. 죄 없는 사람이 어디 있겠어요. все сразу же говорят, но все же люди такие, где найти человека безгрешного? 이것이 회개하지 않는 마음이에요. 회개하지 않는 마음. Это и есть сердце, которое не покаялось. 그런 태도 가진 사람이 복음을 믿는다는 거 거짓말입니다. И если человек стоит на такой позиции, говорит, что он действительно получил спасение или покаялся, это обман. 성경이 우리에게 다가올 때 Когда Библия подходит к нам, 특히 죄를 책망할 때에 когда Библия обличает нас во грехах, 성경은 개인적으로 나에게 말을 하고 있어요. Библия лично ко мне, обращаясь, говорит. 모든 사람을 지금 문제 삼을 이유가 없어요. И нет причины нам ссылаться на всех людей. 다른 사람도 그러지요. Все же такие. 이 사람 정직하지 않아요. Этот человек, он нечестный. 자기 перед 불편한 собой. 것에서 도망가고 싶은 사람이에요. Этот человек хочет избежать тех некомфортных для него ситуаций. 그러니까 이 사람에게는 구원의 은혜가 이르지 않습니다. 그 И 태도는. поэтому, если он будет стоять на такой позиции, дело спасения не будет 그런데 совершаться 이런 с 사람들이 ним. Но такие люди, 죄 용서에 대한 복음은요. благую весть о прощении греха 얼른 붙잡아요. сразу же схватывают. 이건 내가 가지고 있으면 좋을 것 같거든요. Потому что кажется, если я это буду иметь, то мне будет хорошо. 자, 이제 그러니까 이 사람은 복음을 믿는 사람이 돼서 자기가 아는 사람이 됐어요. И поэтому этот человек стал тем, который знает Евангелие. 구원 받았습니까? Получил спасение? 안 받았어요. Нет. 왜? Почему? 그는 회개한 적 없거든요. Потому что не было
покаяния у него. 자기 죄를 직접 대면하지 않았어요. Потому что он сам не осознавал своего греха. еще. 죄의 문제를 얘기할 때 도망갔어요. И когда говорилось о грехе, он убежал. 하나님에게 대해서 올바로 회개를 할 수 없는 상태가 된 거예요. И поэтому ситуация сложилась такая, что он не может пред Богом искренне покаяться. 이 사람도 지옥에는 안 가야지 하는 사람하고 똑같아요. И этот человек подобен тем, которые говорят, что надо сделать все, чтобы только лишь бы не попасть в ад. 자기 자신을 돌아보기보다는 Чем на себя посмотреть? 장차 오는 심판만 피하고 싶은 사람. Он хочет лишь избежать суда предстоящего. 이 사람들은 첫 단추부터 잘못 꿰은 거예요. Такие люди первую пуговицу неправильно уже 근데 이런 사람들이 застегнули. 복음은 또 꽉 붙잡아요. Но такие люди еще очень крепко держатся за благую 그리고 весть. 자기는 구원받았다고 말해요. И говорят, что я получил 그리고 спасение. 여기에 대해서 한 번도 물음표를 달아보질 않아요. И ни разу они в этом вопросе не засомневались. 정작 내가 구원받았나 하고 물음을 던지는 사람이 누군 줄 아세요? А вы знаете, кто? Те, которые сами себя спрашивают, действительно ли я получил спасение? 진짜 거듭난 사람은 그렇게 자기에게 물어봐요. Тот, кто на самом деле рожден свыше, он себя так спрашивает. 그런데 거듭나지 회개 없이 복음을 믿은 사람은요. А те, кто без покаяния уверовали в Евангелие, 내가 정말로 거듭났느냐라는 질문을 좋아하지 않아요. они не любят вопрос о том, который задать должны самим себе, получил ли я действительно спасение. 죄에 대해서 도망갔던 것처럼 Точно так же, как они убежали от вопроса о грехе, 자기 구원의 문제에 있어서도 도망가 버려요. и они убегают также о рассматривании вопроса о своем спасении. 그들은 복음에 대해서 알고 있습니다. Они знают Евангелие. 예수 그리스도에 대해서 알고 있습니다. Они знают об Иисусе 그런데 Христе. 예수님과 아무런 관계도 없는 사람이라는 거 아셔야 됩니다. Но вы должны знать о том, что эти люди не имеют никакого отношения к Иисусу Христу. 그래서 자기의 죄를 직접 만나야 되는 И 거예요. поэтому мы должны лично столкнуться со своим грехом. 자기 죄에 대해서는 도망갑니다. А мы о вопросах своего греха избегаем. 그런데 다른 사람들이 무언가 잘못을 했다면 Но если кто-то другой что-то не так сделал, 이런 사람들이 입에 거품 물고 덤벼들어요. 이제 또 тогда с пеной у рта они начинают обличать этого человека. 아주 그냥 비난하고 책망하고 Обличают, укоряют, начинают 다른 наставлять. 사람 죄에 대해서는 어찌나 눈이 밝으신지 Как прозорливы они, как они видят ясно, четко грехи других людей. 이것이 비겁한 거거든요. А это как раз чересчур быстро, скоротечно 자기 поступающие. 죄에 대해서는 빨리 도망가고 О своем грехе они не хотят говорить, умалчивают, убегают. 남의 죄에 대해서는 꽉 붙잡고 비판하고 비난해요. А когда видят проступки или промашки других людей, сразу же за это хватаются и начинают осуждать, и начинают укорять 왜 и 그럴까요? обличать. 왜 그럴까요? Почему? 자기의 죄를 감추기 위해서. Для того, чтобы скрыть свои 그것이 грехи. 감추는 방법이에요. Это и есть один из методов скрыть свои грехи. 우리는 타락했기 때문에 원죄가 있기 때문에 아무도 예외적이지 않습니다. Так как мы имеем первородные грехи, и так как мы рождаемся падшими, поэтому мы не можем не грешить, никто. 자기가 부패한 것에서 벗어나려고요. 온갖 방법들을 자기도 모르는 새에 내 악한 본성이 만들어낸다는 걸 아셔야 됩니다. А мы должны помнить о том, что незаметно для самих себя наши злые качества, они сразу же начинают разные ухищрения, способы находить для того, чтобы себя оправдать. 교회 안에서 И в церкви. 신학적인 논쟁을 벌이거나 Если мы на споры начинаем на теологические вопросы, 종교적인 변론을 일으키거나 или же начинаем какие-то диспуты, 그런 거 딱 그만두고요. не надо этого делать. 자신을 Остановитесь. 솔직하게 바라보는 것이 먼저예요, 사실은. На самом-то деле, в первую очередь, мы должны посмотреть на себя честно. 그렇지 않으면 아무런 소망도 없을 겁니다. А если мы так не поступаем, то тогда не будет никакой надежды. 내 스스로도 내 죄를 보지 않도록 하기 위해서 온갖 방법들을 만들어내거든요. 자기도 모르는 새에. Потому что незаметно для самих себя мы
сами себя оправдываем, находим разные способы, чтобы спрятать свои грехи. 부패한 본성이 있기 때문에 그래요. Это от того, что в нас есть падшие качества. 세상은 어떻게 할까요? 세상은. А мир как поступает? 세상도 온갖 수단과 방법을 동원해 가지고 자기 자신이 어떠함을 보지 못하도록 한다는 거 아십니까? Вы знаете о том, что и мир разные способы используя, делает все для того, чтобы не видели плохого в нем. 나를 생각할 시간이 어디가 있어요? 이 바쁜 세상에. В этом мире, быстротечном таком, когда я могу найти время посмотреть на себя? 자, 우리 젊은 학생들, 이그라 하는 사람들. Молодые наши люди, школьники, которые любят очень игры. 이그라 할 때 자기 생각 나요? Когда вы играете, вы думаете о себе. 이그라 할 때 아무 생각도 없어요. Когда вы играете, ни о чем не думаете. 생각 없는 인간 И поэтому человек, не думающий, 이미 사람 아니에요, 그때는. в такой момент это уже не человек. 그런 어떤 방법들을 통해서 자기 자신을 보지 못하게 한다고요. Через разные вот такие способы делают все для того, чтобы человек не посмотрел на 그래서 себя. 세상은 자기를 살펴보는 일을 하지 않도록 하기 위해서 온갖 재미있는 것들을 만들어냈다는 거 아셔야 됩니다. Вы должны знать о том, что мир создал разные увлечения, разные развлечения для того, чтобы человек не нашел времени взглянуть на себя со стороны. 아이고, 머리 복잡하고 어려울 때 여러분 뭐 하세요? 머리 복잡할 때 뭐 해요? Когда у вас уже в такие сложные ситуации, что уже думать тяжело и трудно, то тогда что вы делаете? 영화 한 편 볼까요? Посмотрите какой-нибудь сериал? 그러면 어때요? Тогда что? 복잡한 생각에서 벗어나지요. Тогда, конечно, от этих всяких мыслей вы освобождаетесь. 내 문제에서 벗어나 버려요. То есть от своих проблем на какое-то время вы избавляетесь. 요게 생각을 안 하는 방법이거든요. А это и есть способы не думать. 뭐 스포츠도 마찬가지예요. Точно так же и спорт. 좋은 거지만 Конечно, это хорошо. 이것이 자신을 감추게 한다는 것을 아셔야 됩니다. Но вы должны знать о том, что все это способствует тому, чтобы мы спрятали самих себя. 수많은 방법과 수단들이 우리를 애워싸고 있어요. И многочисленные различные способы нас окружают. 생각하지 못하도록, Для того, чтобы мы не думали. 자기 자신을 보지 못하도록. Чтобы мы не увидели себя. 저도 마찬가지. То же самое и я. 현대인의 특징은 뭐예요? Особенности современников какое? 울리지도 않았는데, 벨소리 나지도 않았는데, Даже не было звонка. 그냥 가끔 한 번씩 열어서 보죠, 그죠? Но, тем не менее, я время от времени открываю телефон и смотрю. 저도 그러거든요. Я так поступаю. 이게 노예가 된 거예요, 노예가. А это означает, что я уже стал рабом. 여러분 어떠세요? 저만 그런가요? Только я так поступаю. 이런 А вы 것들이 как? 우리에게서 생각을 빼앗아 간다는 거 아셔야 됩니다. Вы должны знать о том, что все это наши мысли. они 좋은 забирают, 것이지만, 좋은 крадут у 것이지만, нас. 좋은 Это 것이지만, хорошо, хорошее. 최소한으로 쓰고, Но надо использовать только лишь 최소한. при необходимости. 그리고 필요한 만큼만. Только лишь как можно меньше. 많이 쓰는 거 좋은 거 아니에요. Если мы слишком много пользуемся этим 이거 나쁘게 쓸 수 있는 смартфоном, 방법도 많아요. то это плохо, потому что есть очень много разных способов в плохих действиях использовать это. 교회 дела. 와가지고 교회 와가지고 Приходят в церковь, 앉아 있어요. сидят здесь в 근데 зале, 스마트폰 보고 있어요. но не слушая проповедь, смотрят уткнули свои смартфоны 게임 하고 있어요. и играют. 봤어요, 제가. Я видел. 보여요, 여기 있어서. Отсюда мне видно. 여기서 보인다는 거 아십니까? Вы знаете, что отсюда видно все? 정확하게 보여요. Точно, четко видно. 여기 서 보세요, 한번. Зайдите сюда и посмотрите отсюда сами. 그래서 우리를 직접 우리 자신을 바라보지 못하도록 하나님의 말씀을 직접 대면해 보지 못하도록 하는 것들이 있다는 거 아셔야 돼요. Вы должны знать о том, что есть то, что мешает нам, не дает нам на самих себя посмотреть. 자, 그다음에 죄를 깨달았다면 И если мы осознали грех, 그다음 두 번째는요. во-вторых, 내가 지은 이 죄의 성격이나 본성이 무엇인지 파악을 해야 돼요. мы должны рассмотреть, каков характер этого греха, который я совершил.
자, 거기 5절에 보면 В 5 стихе. 나는 내 죄과를 아오니 Беззакония мои я осознаю. 여기 비스자꼬니에 그랬어요. Здесь сказано беззаконие. 이거 무슨 말인 줄 아세요? А вы знаете, что это за слово? 반역한 거다. 그 반역. Беззаконие это означает противодействие, да? 권위가 있는 분에게서 내가 반항했다 그 말이에요. Это означает, я перед тем, который имеет власть, перед начальствующим, я противодействовал ему. 그래서 내가 내 죄가를 안다 그 말은 И то, что я знаю, сознаю беззаконие мои, 내가 하나님께 반항했다는 것을 제가 압니다 그 말이에요. это означает, что я знаю, что я противодействовал Богу. 하나님이 간음하지 말라 그랬죠. Бог же сказал, не прелюбодействуй. 분명하게 계명이 있었어요. Четкая, ясная была заповедь. 그런데 다윗은 А Давид, 이 말씀에 반항했어요. 거역했어요. он нарушил этот запрет Божий. 자기 마음대로 하고 싶었다 그 말이에요. А это значит, он хотел действовать так, как ему хочется. 내가 하고 싶은 일, 나한테 즐거운 일만 하고 싶다 그 말이에요. То есть я хочу делать только то, что мне по душе, что я хочу сам. 이것은 의도적이었어요. 의도적. И поэтому это было сознательное. 고의적이었어요. Это было осознанный поступок. 그리고 적극적으로 반항한 거예요. И это также является, что он четко, ясно 그래서 противодействовал Богу. 여기 여러분 비스자꼬니아 이렇게 번역된 말은 И слова, которые обозначены словом беззаконие, 의지를 가지고 의도적으로 하나님께 범죄하고 내가 원하는 걸 택했다는 말이에요. это означает, что он, используя свою силу воли, сознательно все это делал, противостал Богу. 이걸 달리 말해 보면 Иными словами, 나쁜 줄 알면서도 내가 그렇게 했습니다. зная, что это плохо, я так поступил. 내 잘못을 인정합니다. Я признаюсь, что я не прав. 저는 양심의 경고를 무시했습니다. Я отверг укоризну совести. 저는 의도적으로 악을 행하는 반역자입니다. 그 말이에요, 이게 지금. И я тот, который сознательно поступил против закона Божьего. 그다음에 내 죄악이라는 말이 나오잖아요. И далее сказано, и грех мой. 여기도 마찬가지로 비스자꼬니아로 번역이 돼 있는데 내 죄가를 용서하시고 4절에 보면은 나의 죄악을 맑게 씻기시며 Омой меня от беззакония моего. 여기도 비스자꼬니아 그렇게 돼 있죠. В 4 стихе также сказано беззаконие. 근데 이거 다른 말이에요. 원어 성경에 다른 단어예요. А в подлиннике это другое слово. 이것은 왜곡된 행위를 가리켜요. 왜곡된 행위. Это означает то есть, поступки, уже совершенные действия, сознательно совершенные действия. 이스카죄니인가요? 왜곡. 자, 죄를 지었는데 Он согрешил. 무엇이 나를 죄를 짓게 했느냐 그 말이에요. Но что подтолкнуло меня на этот поступок? 내 안에 도대체 무엇이 있길래 Что во мне такого? 내가 범죄를 했는가 그 말이에요. Что я согрешил. 사람은 어그러진 마음, 일그러진 마음, 왜곡된 마음을 가지고 있거든요. Потому что у человека есть такие вот качества, что он, значит, в сердце своем имеет чувства не такие, что по отношению к себе уже не прямые, а уже измененные, искаженные. 이미 내 안에 Во мне уже 반듯한 게 없어요. нет прямого, правильного. 아예 이게 찌그러진 거, А 일그러진 все 것이 있단 말이에요. только искаженное и искривленное. 한마디로 죄성이 있다 그 말이에요. 죄성. Иными словами, одним словом можно сказать это, что качество греховное. 이것이 있어서 Так как есть это во мне, 이것이 나타나서 지은 죄를 얘기하는 거예요. и поэтому это проявилось, и согрешил человек. 그래서 사람의 모든 행위는요. Все действия человека, 이렇게 다 왜곡돼 있어요. 비틀어져 있어요. все они искажены. 모든 일도 마찬가지예요.
также все дела. 사람들이 이 사실을 몰라요. Но люди не знают об 보세요. этом. 쉽게 생각해 봅시다. Давайте попроще это посмотрим. 시기하고 질투해요. Люди завидуют, ревнуют. 왜 그러죠? Почему? 내 안에 일그러진 마음이 있기 때문에 이거 나온 거예요. Потому что во мне есть что-то, что деформировано, поэтому я так поступаю. 왜 다른 사람 미워해요? Почему я ненавижу кого-то? 왜 눈빛이 달라져요? Почему сразу взгляд мой меняется? 마음 속에 Потому что в глубине сердца 왜곡된 본성이 있기 때문에, 죄성이 있기 때문에 그러는 거예요. есть качества вот такие искаженные, искривленные. 사람에게는 이렇게 비틀어진 것이 이런 성향이 있기 때문에 Так как в человеке вот есть такие качества искривленные, 그래서 사람에게는요 그 뭐예요 이스카 존나야 스콜로노스지라는 것이 있어요. есть склонность все, которое искажает. 이게 있기 때문에 Так как есть такое, 밖으로 나올 때도 그렇게 뒤틀려서 나오는 거예요. поэтому, когда наружу проявляется в действиях, тоже вот так вот искривленно. 그래서 이게 이제 4절에 있는 비스자콘이라는 말이에요. И это и означает то слово беззаконие, которое в 4 стихе используется. 그리고 내 죄를 안다 그랬죠. 내 죄가 항상 내 앞에 있나이다. И также сказано, грех мой всегда предо мною. 이 죄는 뭐냐면은 А этот грех что? 화살을 쏘는데 관역에 빗나갔다 그 말이거든요. Это означает, что когда стреляет, пускает стрелу, в этой стреле огненные стрелы попадают. 마땅히 살아야 되는 삶을 살지 않고 있다 그 말이에요. Это значит, человек не живет такой жизнью, которой 하나님과 다른 하나님의 뜻과 다른 삶을 살고 있다. живет не такой жизнью, которую Бог требует от нас. 사람은요 올바로 걸어가지 못한다는 걸 아셔야 됩니다. Мы должны знать о том, что человек не может ходить прямо, 그래서 правильно. 다윗은 범죄한 이후에 자기가 어떠하다는 것을 이렇게 세 가지로 얘기를 한 거예요. И Давид после того, как согрешил, он вот так вот 3 разными ступенями обозначил свои 근데 поступки. 러시아어로 번역을 할 때는 그냥 비스자코니아 그레흐 이렇게 그냥 두 개는 똑같이 번역을 해 놓은 거예요. Но когда перевели на русский язык, они перевели именно два раза одно и то же слово использовали, беззаконие. И только в 3 раз грех. 그러니까 첫 번째 비스자코니아는 죄과는요 반역을 말하는 겁니다. 하나님께 대한 반역. Беззаконие, которое первое вот используется, впервые это значит противодействие против Бога действия. 그다음에 두 번째 비스자코니아는요 А второе беззаконие, 왜곡된 성향을 말하는 거예요. 왜곡된 행위. это означает искаженная наша натура, которая действует так. 그리고 그레흐라는 거는요 세 번째. А грех третье, это слово, 우리가 하나님 뜻과 다른 행동을 한 것을 말하는 거예요. это означает то, что мы делали вопреки воле Божьей. 즉 다윗이 간음 죄를 지은 것을 말하는 거예요. То есть то, что Давид согрешил, 그래서 прелюбодеяние вступил. 우리가 알아야 될 것이 있습니다. И есть то, о чем мы должны знать. 죄를 알았다면 내가 예수님- 죄 지은 것을 알고 인정했다면 Если мы узнали о том, что мы согрешили и осознали это, 자신의 생활과 행동이 죄로 오염이 돼 있다는 걸 알아야 돼요. тогда мы должны понимать, что вся моя жизнь, все мои поступки, они заражены этим грехом. 어떤 일부분만 오염이 돼 있는 것이 아니고 Не только частичное заражение, 완전히 오염이 돼 있다 그 말이에요. 완전히 썩었다는 걸 알아야 а 돼요. полностью заражены, то есть полностью испортились. 그래서 문둥병을 얘기할 때 И поэтому, когда говорится о проказе, 문둥병이 몸 어느 한 부분만 있으면 если есть проказа только в одном каком-то месте, 그럼 части 하나님이 тела, 부정하다. тогда Бог говорит нечист. 뭐예요? Что значит? 죄의 본질이 무엇인지를 모르고 있다 그 말이에요. 지금 Это 이게. значит, что он не знает суть греха, от чего этот грех. 근데 머리부터 발끝까지 문둥병이 들었다. Но если с головы до пят он покрылся проказой, 그럼 하나님이 정하다. то тогда Бог говорит чист. 왜요? Почему? 온전한 회개가 가능하기 때문에 온전한 회개. Потому что уже возможно покаяние должное. 그래서 그 사람은 깨끗해요. И поэтому такой человек чист. 왜? 그 사람이 복음을 받아들일 수 있기 때문이거든요. Потому что такой человек может принять благую весть. 내가 부분적으로 어떤 죄를 지은 게 아니고 Не как
частичный какой-то грех совершил. 머리부터 발끝까지 나는 죄로 오염된 존재예요. Я существо, которое с головы до пят заражен грехом. 그러니까 내가 이런 죄를 지었고요, 저런 죄를 지었고, 이건 현상이에요, 현상. 드러나는 현상. Когда 밖으로. мы говорим, я вот такой проступок совершил, вот такой грех совершил, это только лишь действия проявленные уже. 진짜 모습은 그게 아니에요. А настоящий облик не в этом. 진짜 모습은 내 안에 있어요. Потому что настоящий во мне уже внутри 완전히 сидит. 죄로 오염이 된 상태. Состояние полностью зараженное грехом. 여기서 무슨 선이 나오겠어요? Как отсюда может выйти 그래서 добро? 자기가 완전히 머리부터 발끝까지 오염이 돼 있다는 사실을 알아야 됩니다. И мы должны понимать о том, что с головы до пят мы полностью заражены. 그다음에 세 번째 단계는 뭐냐면요. И третья стадия. 6절에 보면은 В 6 стихе. 내가 주께만 범죄하여 주의 목전에 내가 악을 행하였사오니 Тебе единому согрешил я, и лукавое пред очами твоими сделал. 자기의 행동이 Поступок, 하나님과 관계가 있다는 걸 알아야 돼요. надо знать, что мой поступок, он связан с Богом. 내가 그냥 단순하게 죄인이지요가 아니에요. Не просто сказать, что я грешник. 다윗은 간음죄를 짓고 뭐라고 했어요? Давид, после того, как совершил прелюбодеяние, что он говорит? 이제 하나님하고 연결을 시켜요. 하나님하고. Он свой поступок связывает с Богом. 내가 하나님 뜻을 거슬렀다, 거역했다. Он говорит, я нарушил твои законы. 그리고 그것을 하나님께 고백을 했어요. И в этом он исповедуется пред Богом. 이게 세 번째 단계예요. Это и есть третья ступень. 그 자기의 범죄가 Грех человека 다른 사람에게 영향을 미치는 것뿐만 아니라 не только влияет на другого человека, 본질적으로 하나님께 범죄한 것이라는 걸 인식을 하는 거예요. то есть осознает, что это грех связан с Богом, касается и Бога. 여기서요, 지난주에 말씀드린 대로 И как я в прошлое воскресенье говорил, 양심의 가책과 회개는 다른 거예요. укоризненной совести и 차이가 покаяние, есть разница в этом. 양심의 가책은 뭐예요? А что означает укоризненной совести? 자기가 잘못한 것 때문에 자기가 괴로워하는 거예요. Это означает, что из-за своего проступка мы переживаем сами. 자기 잘못을 깨닫는 거잖아요. Потому что мы поняли, осознали то, что я неправильно делал. 여기가 양심의 가책, Это и есть укоризненная совесть. 회개는요. А покаяние, 이렇게 양심의 가책을 느끼고 когда мы осознали укоризненную совесть, 아 이것이 하나님께 범죄한 것이구나. и когда мы понимаем, что оказывается я поступил беззаконно пред Богом, 하나님 뜻에 어긋나는 것이구나. это то, что противоречит закону Божьему. 거기까지 나아가야 돼요. Вот до этого мы должны дойти. 그것이 회개예요. И это будет покаяние. 근데 단순하게 내가 이런 죄 지었다, 저런 죄 지었다, 이건 회개 아니에요. А если мы просто перечисляем, я вот такой грех совершил, такой грех, это не покаяние. 하나님이 사람을 만들었기 때문에 Так как Бог создал человека, 사람은 하나님 뜻대로 살도록 지음을 받은 거예요. человек создан так, чтобы он по воле Божией жил. 내가 범죄했을 때, И когда я согрешил, 다윗이 간음했을 때 когда Давид прелюбодействовал, 밧세바에게만 잘못한 게 아니에요. он не только перед Версавией неправильно поступил, 우리아에게만 잘못한 게 не 아니에요. только виноват перед Урией, 그 사실을 아는 다른 사람들에게만 영향을 미친 게 아니에요. не только это оказало влияние на тех людей, которые знали об этом, 보다 근본적으로 а в общей сущности. 하나님의 뜻을 어긴 거예요. Он же ведь нарушил закон Божий. 이 사실을 알아야 되는 거예요. Об этом мы должны знать. 그리고 이 사실을 고백해야 되는 И 거예요. об этом мы должны исповедаться. 거기까지 나아가는 것이 회개입니다. И покаяние это есть то, когда мы дойдем до этого шага. 양심의 가책을 느꼈던 대표적인 사람은 유다잖아요. Иуда есть тот, который укоризненную совести почувствовал. 유다가 예수님을 은 30에 팔았어요. Иуда продал Иисуса Христа за 30 сребреников. 예수님이 붙잡히자 И как только Иисуса Христа схватили, 마태복음 27장에 благовестие от Матфея, 27 главе, 유다가 뉘우쳤다고 돼서 뉘우쳤다. сказано, что Иуда раскаялся. 그거 뭐 양심의 가책이에요. 양심의 А 가책. это что?
это и есть укоризненная совесть. 유다는 거기서 멈춰버린 거예요. Иуда на этом остановился. 그리고 괴로워서 가서 자살해버린 거예요. И так как ему было очень плохо из-за того, что он сделал, он пошел и удавился. 그는 양심의 가책은 느꼈지만 Хотя укоризненную совесть он почувствовал, 회개까지 이르지 못한 거예요. но не дошел до покаяния. 만약에 하나님과 이것이 관계되어 있다는 것이 고백이 됐다면 Если бы он осознал, что это связано с Богом и исповедовался, 자기 в этом, 목숨을 스스로 결정하지 않았을 거예요. то тогда бы он не стал бы свою жизнь решать себя жизни и решать таким 하나님 образом 제가 вопрос. 이런 죄를 지었는데 어떻게 할까요? 라고 물었을 거예요. Он, наверное, наоборот, спросил бы у Бога: Боже, я совершил вот такой грех, как мне быть? 그러니까 자기의 죄를 인정하는 것이 하나님과 연결되고 하나님 앞에서까지 이르지 못한다면 И если мы, осознав свой грех, свой проступок, не идем до того, что связываем это с Богом, 그건 양심의 가책에 불과한 거예요. то это только лишь укоризна совести. 그건 회개가 아닌 거예요. И это не является 그래서 покаянием. 그런데 회개까지 이르지 못하면 어떤 일이 벌어지냐? Но если мы не доведем до покаяния, то что будет? 자기 양심이요. То тогда совесть, 시간이 지나면 점점 더 무뎌져요. 마비가 되기 시작해요. совесть будет все более и более черстветь. 다윗이 보세요. Посмотрите на Давида. 범죄하고 가책 느꼈지요. Давид вначале, когда он согрешил, он, конечно, почувствовал 그 문제를 덮고 неудобство. 있을 때는요. И когда он все это прикрывал, то что было? 하나님을 피한 거예요. 하나님을 계속 Он 피한 거. избегал от Бога. 그러니까 어떻게 돼요? И что было? 죄 안 지은 것처럼 사는 거예요. Поэтому он, чтобы скрыть, жил так, как будто бы он ничего не сделал. 양심이 점점 무뎌졌다 그 말이거든요. А совесть его все более черствела. 근데 회개한 사람은 그렇지 않습니다. Но человек, который покаялся, не таков. 하나님은 다윗에게 수많은 자비를 베풀었어요. Бог очень бесконечное милосердие проявил к Давиду. 목동에 불과한 사람이었어요. Ведь он был тем, кто пас овец. 근데 위대한 왕으로 삼아줬어요. Но Бог его поставил, выбрал царем. 분에 넘치는 복을 받았어요. И он получил великую благодать от Бога. 그래서 다윗이 범죄했을 때, И когда он согрешил, 이 사실을 인정했을 때 когда он осознал свою греховность, 내가 죽게만 범죄하여 이렇게 나오는 거예요. 내가 죽게만 поэтому он 범죄하여. говорит: тебе единому согрешил. 우리가 존재하는 것도 То, что мы существуем, живем, 우리 뜻대로 존재하는 거 아니에요. не по своей воле мы живем. 내가 이 세상에 있게 된 거는요. То, что я появился в этом мире, 하나님의 선물이라는 걸 아셔야 됩니다. мы должны знать, что это дар Божий. 다윗처럼 우리에게도 수많은 자비를 베푸셨어요. Потому что Бог проявил и к нам многочисленные милости. 그런데 우리는 하나님께 반항했다고요. Но, тем не менее, мы противостали Богу. 이것이 우리가 지은 범죄의 본질입니다. Это и есть суть греха нашего. 그 다음에 다윗이 어떻게 했어요? И далее Давид как поступил? 6절에 보면은 В 6 стихе. 죽게만 범죄했고 Единому тебе согрешил, 주의 목전에 악을 행하였사오니 и лукавый пред очами твоими сделал. 입이 10개라도 할 말이 없습니다. 그 말이에요. И он говорит, что при приговоре твоем и в суде твоем ты. 자기가 범죄한 것에 대해서 어떤 변명도 어떤 핑계도 할 수 없다는 걸 알아요. 그 다음에 Он понял, что если за поступки свои, если будет что-то, какое-то наказание, он не может в ответ ничего сказать. 제가 죄 지은 거 너무 분명합니다. Потому что слишком явно то, что он сделал. 제가 무슨 할 말이 있겠습니까? Что я могу тебе сказать? 어떤 변명도 핑계도 안 하는 단계. И поэтому должны дойти до стадии того, что мы ни на что не ссылаемся, 내가 не 하나님의 находим 심판을 받는 отговорки. 건 너무나 정당한 것이다. То, что ты судишь меня, Боже, это естественно. 나 같은 사람이 지옥 가는 거 너무나 분명한 사실이다. То, что такой, как я, человек идет в ад, это действительно достойно. 나는 이 문제에 대해서 하나님께 전혀 따질 수가 없구나. И поэтому я не могу из-за этого вопроса пред тобою, Боже, что-то высказывать. 이런 결론에 이른다면 회개했다고 말할 수 있어요. Если мы дойдем до этой стадии, то тогда можем сказать, что мы покаялись. 회개 없는 구원 없습니다. Нет спасения без покаяния. 죄를
성경을 통해서 죄를 깨닫는 사람은 여기까지 분명하게 가게 돼 있어요. Человек, который, основываясь на Библии, осознает о грехе, он доходит до вот этой стадии. 그리고 한 단계 더 나갑니다. И идет еще дальше. 아, 내가 본성이 날 때부터 죄인이었구나. Оказывается, я от рождения такой, я по сути своей такой. 그 유명한 7절의 말이 있는 거예요. И поэтому есть известные такие знаменитые слова 내가 7 죄악 стиха. 중에 출생하였으며 Вот я в беззаконии зачат, 모친이 죄 중에 나를 낳았나이다. и во грехе родила меня мать моя. 이거는요, 자기가 하던 일을 멈추고 직접 하나님 말씀을 대하지 않으면 여기까지 못 가는 거예요. И если мы не остановимся в своих действиях и не рассмотрим все, что мы делаем, и не осознаем всего греховность, то тогда не сможем дойти 자기 до 죄에 такой 대해서 стадии. О своем грехе. 세 가지 점에서 잘못된 거예요. В трех вот таких вот моменты вот перечислены неправильных. 자기 죄에 대한 자각이 먼저 오고, И в первую очередь осознание греха своего должно 그리고 прийти. 죄의 본성이 무엇인가를 알게 되고, И когда узнает, в чем причина поступка своего, 내가 아무짝에도 쓸모없는 존재구나. и когда осознаешь, что я тот, который ни на что не годен, 나는 어떻게 정말로 철저하게 타락했구나. я совершенно падший человек. 날 때부터 그랬구나. И оказывается, я от рождения был таким. 다윗이 하나님 뜻대로 살고 싶었단 말이에요. Давиду хотелось жить по воле Божьей. 그럼 내가 왜 이런 죄를 지었을까? Так почему же я такой грех совершил? 어쩌다가 내가 이런 상황에 들어갔을까? Как же произошло, что я попал в вот такую ситуацию? 도대체 내 안에 무엇이 있길래 Что же во мне такого есть? 이런 죄를 짓게 했는가? Что я так поступил? 에레미야 성경 17장 9절 기억하시죠? Помните книгу пророка Иеремии, 17 главу, 17장 9절. 9 стих? 다윗이 이런 걸 알게 된 거예요. Вот это Давид понял. 만물보다 심히 거짓되고 부패한 것이 사람의 마음이라. Лукавое сердце человека более всего испорчено. 찾아봅시다. Давайте 에레미야 성경 найдем. 17장 9절. Иеремия, 17장 17 9절입니다. глава, 9 стих. Ой, все уже. 17 глава, 9 стих. Так, 754 страница. 읽어보겠습니다. 754 страница, Иеремия, 17 глава, 9 стих. Давайте прочитаем вместе. Читаем. «Лукаво сердце человеческое, более всего и крайне испорчено. Кто узнает его?» 사람은 스스로 이것을 알기가 어려워요. Человеку самому понять это очень сложно. 사람이 자기의 본질적인 죄를 알기가 어렵기 때문에 Так как человеку сложно осознать свой грех, 누가 능히 이것을 알겠느냐? поэтому сказано, кто узнает его? 하나님이 알려주신 거예요. 정확한 진실을. Бог открыл истину. 만물보다 거짓되고 심히 부패한 것은 마음이라. Лукаво сердце человеческое, более всего и крайне испорчено. 아무리 멋진 남자도, Даже самый такой статный, прекрасный 아무리 мужчина, 예쁜 여자도 самая красивая, раскрасивая женщина. 뭐가 있어요? Что есть в ней? 만물보다 거짓되고 부패한 본성이 있단 말이에요. Есть суть, которая крайне испорчена и лукава. 하나님 보실 때 В глазах Бога 인간은 추악한 존재예요. 추악한 존재. человек вот такое вот скверное существо. 그래서 성경에 И поэтому 하물며 벌레인 사람 구더기인 인생이랴. в Библии сказано, что такое человек, да, который подобен червю и молю. 정말로 끔찍한 존재예요, 인간은. То есть человек действительно такое существо, которое очень грязное. 우리 본성이 그래요. 우리 본성이. Наша суть такова. 이 타락한 본성 가지고 있어요. Потому что мы имеем 그래서 падшую суть. 이런 부패한 본성 속에 뭐가 있어요? И в такой вот падшей сути что есть? 악한 생각이 가득한 거예요. Злые помыслы полны. 이것이 사람의 진짜 모습입니다. Это настоящий облик человека. 마가복음 7장 Откроем благовествование от Марка, 7 главу. 21절에서 23절입니다. 21 по 23 стихи, 46 страница. Благовестие от Марка, 7 глава, с 21 по 23 стихи, 46 страница.
Читаем. «Ибо изнутри, из сердца человеческого исходят злые помыслы, прелюбодеяние, любодеяние, убийство, кражи, лихоимство, злоба, коварство, непотребство, завистливое око, богохульство, гордость, безумство. Все это зло изнутри исходит и оскверняет человека». 이 악한 것이 악한 생각이 내 안에 있기 때문에 Так как вот такие вот злые помыслы все во мне, 상황에 따라서 악한 행동이 나오는 и 거예요. поэтому в нужную ситуацию как раз вот это зло и выходит. 내가 죄악 중에 출생하였으며가 이 말입니다. И это и означает, что беззаконие я зачат. 내 본성은 부패했구나. Да, моя суть падшая. 내 마음이 악으로 가득하구나. Мое сердце полно зла. 부패한 것은 이 세상이 아니구나. И этот мир, не этот мир падший, 진짜 부패한 것은 내 마음에 있는 바로 이것이구나. а то, что на самом деле падшие, испорчены, это мое сердце. 이것이 진짜 문제예요. 이게 진짜 Это 문제. и есть настоящая 그래서 проблема. 참으로 회개하는 사람은 이런 단계까지 오는 게 맞아요. И тот, кто в действительности кается, покаялся, он должен дойти вот до этой стадии. 로마서 7장 18절. Откроем послание к римлянам, 7장 7 18절. глава, 18 стих. «194 страница. 7 глава, 18 стих, 194 страница. Читаем. «Ибо знаю, что не живет во мне, то есть в плоти моей доброе, потому что желание добра есть во мне, но чтобы сделать оное, того не нахожу». 내 속, 내 육신에 선한 것이 거하지 않는다. 없다 그 말이에요. «Нет плоти моей доброго». 자, 24절입니다. И 24 стих читаем. «Бедный я человек, кто избавит меня от всего тела смерти». 그래서 죄의 값은 사망이기 때문에 И так как возмездие за грех смерть, 이 사망의 몸에서 누가 나를 건져낼 것이냐. поэтому сказано, кто избавит меня от всего тела смерти. 여러분 회개할 때 Когда мы каемся, 내가 해서는 안 되는 일을 한 것이 문제가 아니에요. вопрос и проблема не в том, что я сделал то, что не должен был делать. 진짜 문제가 뭐예요? Настоящая проблема в чем? 내가 인간이라는 것 자체가 문제예요. То, 내가 что 사람이라는 것 자체가 я 문제라고요. человек, вот это и есть проблема настоящая. 나에게는 악을 행하는 능력이 있고 Потому что во мне есть все то, что может зло совершить. 악을 즐기는 마음이 있는 거예요. И есть сердце, которое радуется злодеяниям. 그래서 세상의 문제가 아니라 내가 문제인 거예요. И 내 마음이. поэтому не этот мир проблема, а я сам, 우리는 мое 이 세상에 сердце. 태어나는 순간부터 우리 속에서 악으로 기울어지는 본성을 가지고 태어났다 그 말이에요. Потому что мы с момента, как рождаемся в этот мир, мы приходим в этот мир с желанием как раз ко злу прилепиться. 그러니까 살아가면서 왜곡된 행위가 나타나는 거예요. И от того-то, когда мы живем, у нас вот такие вот искаженные действия происходят. 바닷가에 개가 옆걸음 치는 것처럼 날 때부터 Точно так же, как краб, живущий в море, он ползком ползет боком-боком. 우리가 태어나는 순간부터 И мы, как только рождаемся, 우리 마음속에 이러한 본성이 있다는 거예요. в нашей душе, в нашем сердце вот такая суть есть. 나는 이와 같은 존재고 Я вот такое существо. 나는 이런 나를 스스로 구할 능력이 전혀 없구나. И у меня нет силы такого меня избавить. 그럼 어떻게 할까요? Как быть тогда? 지옥에 갈까요? Идти в ад? 그러면 성경을 왜 주셨겠어요? Если так, то для чего же нам дана Библия? 그러니까 하나님께 말해야 되는 거예요. 하나님께. Поэтому-то мы должны говорить Богу. 성경에서 회개한 모든 사람들이 Все люди, герои Библии, которые покаялись, 자기가 어떠하다는 것을 알고 나면 они, когда осознавали, какие они люди, 지옥 가야지 그랬어요. они что говорили? Ну ладно, надо идти в ад. Так? 하나님 불쌍히 여기옵소서. Нет. Боже, будь милостив ко мне, 나는 죄인이로소이다. грешнику. 형제들아 우리가 어찌할꼬? Братья, что нам делать? 빌립보 감옥의 간수는요. А надзиратель тюрьмы, который был Филиппом, 선생들아 내가 어떻게 하여야 그러면은 되느냐고 он 묻잖아. говорит, учители, что мне делать?
그러면서 하나님을 향해 서는 거예요. И затем он встает по направлению к Богу. 요게 진짜 회개입니다. Это и есть настоящее показание. 자기 и 죄를 покаяние. 알고 고백하고 이런 모든 과정 속에서 И узнавая свой грех, осознавая, что это грех, и покаявшись в этом, 참다운 회개를 했다면 если ты в действительности покаялся, 다윗이 말한 것처럼 как Давид говорит, 하나님 저에게 은혜를 베풀어 주소서. мы можем сказать: Боже, будь милостив ко мне. 이것이 이런 답이 나와야 돼요. Вот такой ответ должен быть. 이것이 사람이 해야 되는 마땅하고 유일한 일이다 그 말이에요. Это и есть то, что должен делать достойный 자기가 человек. 죄인이라는 자각이 들었다면 Если мы почувствовали, что я грешник, 하나님께 달려가서 부르짖어야 되는 겁니다. мы должны бежать к Богу и взывать к Нему. 그 사람이 구원의 기쁨을 누리게 돼 있는 거예요. И такой человек может ощутить радость 그런데 спасения. 하나님께 달려가지 않으면 Но если мы не пойдем к Богу, 그는 죄인인 그대로 있는 거예요. то тогда, как был грешником, так и останешься. 그래서 하나님 저에게 은혜를 베풀어 주소서. И поэтому, Боже, прояви милость ко мне. 다윗처럼 내 죄를 맑게 씻어 주소서. 이렇게 나아가는 거예요. И как Давид говорит, чтобы Он очистил меня. 제가 그 회개에 대해서 오늘 분석적으로 여러분한테 접근을 했어요. 이 얘기를 И 했어요. сегодня я частично рассказал, разбирая по частям, рассказал о покаянии. 뭐라 그럴까? 아날리지 체스키의 브라호드 이렇게 제가 얘기한 겁니다. 조금 분석해서 말했어요. 이 То 지금 есть 본문을. он, анализируя, все сказал. Да? 자, 그런데 주의해야 돼요. Но надо быть внимательным. 오류 잘못에 процесс. 빠지면 안 돼요. Нельзя в ошибку попадать. 이런 단계를 보통 거칩니다. 제가 그랬는데. Я сказал, что надо проходить вот такие ступени разные. Да? 그럼 회개하려면 반드시 이런 순서를 따라야 되느냐? Тогда означает ли это, что чтобы покаяться, надо обязательно через все эти ступени пройти? 만약에 그렇지 않다면 회개한 것이 А 아니냐? если нет, то значит не покаяние. 수학 공식처럼요. 그렇게 만들어 놓으면 안 돼요. Нельзя все как математические правила устанавливать. 사람에 따라서 달라요. Потому что в зависимости от человека все по-другому. 그런데 결론은 똑같아요. Но итог должен быть один. 어떤 단계가 먼저 올 수 있고 어떤 단계가 나중에 올 수도 있고 Какая-то стадия будет в начале, а какая-то, наоборот, поменяется местами. 그런데 참으로 회개한 사람은 Но тот, кто на самом деле покаялся, 자기가 회개했다는 내용 속에 이와 같은 요소가 공통적으로 들어있는 건 사실입니다. правда в том, что в общей сложности вот такие показатели все есть в его 그래서 покаянии. 반드시 이 순서를 지켜야 된다는 말이 아니기 때문에 오해하지 마시기 바랍니다. Так как я не хочу сказать, что обязательно должны вы вот такой порядок, которым я рассказал, должны пройти также. Я не об этом говорю. 회개하고 복음을 묻으라 그랬는데 Сказано, покайтесь и веруйте в Евангелие. 나의 회개는 어떤 거예요? 나의 회개는 Но мое покаяние какое? 한번 이제 스스로 생각해 보세요. Теперь вы сами подумайте. 내 회개 속에 이런 요소들이 있는지 Есть ли в моем покаянии вот эти вот все ступени? 아니면 стадии? 그냥 피상적으로 Или же просто 그냥 피상적으로 проходя. 뭐라 그럴까요? 그냥 практически. 내가 이런 죄 지었지 나 죄인이지 Просто 하는 식으로 перечисляя, что вот я совершил вот такие грехи, я 이런 것들에 грешник. 대해서 조금 생각해 본 적도 없이 그냥 죄인이라 그러니까 성경 맞지 나 죄인이지 하는 정도로 넘어가 버려요. Не задумываясь о своем, почему вот я грешник, а просто, так как Библия говорит, что человек грешник, поэтому да, я, конечно, грешник, соглашаюсь с этим. 자기의 просто. 죄인됨에 대해서 고민해 봤냐 그 말이에요. 고민해 봤냐고. Просто я хочу спросить, вы задумывались ли над тем, что я грешник? 내 죄인됨에 대해서 생각해 봤냐 그 말이에요. Вы размышляли об этом? 우리는 너무 죄 문제를 얘기할 때마다 너무 쉽게 넘어가요. Потому что мы слишком просто относимся к вопросу греха и легко это проходит. 그러니까 회개했다고 하는데 회개 안 한 거예요. И от того-то говорим, что мы покаялись, а на самом-то деле нет. 그러니까 복음을 믿는데 И поэтому в Евангелие веруем, 그리스도인 다움이 안 나타나는 거예요. но не проявляется качество христианина. 회개하지 않았기 때문이거든요. Это от того, что не покаялись. 그저 양심의 가책 정도,
Просто лишь укоризна совести 그러니까 내가 복음 믿고 И поэтому мы благую весть поверили. 뭐 착하게 살면 되겠지 하는 정도. И надо жить честно, и все. 그죠? Так? 그래서 이 문제 좀 한번 생각해 И 보십시다. поэтому подумайте над этим вопросом. 오늘 제가 이제 요만큼 말했습니다. Сегодня я вот такую часть рассказал вам. 다음 시간에도 А в следующий раз, 그 다음 시간에도 и еще раз потом, через 요 неделю, 내용에 대해서 요 시편 50편에 대해서 자세히 좀 생각해 보려고 해요, 같이. я с вами хочу поразмыслить о псалме 50-м еще 그래서 раз. 집에서 좀 읽어 오셔요. 읽어 И 오셔요. поэтому дома, пожалуйста, почитайте. 그리고 사무엘 그 하 11장, 12장도 И 읽으시고요. также вторую книгу Царств, 11-12 главы прочитайте дома. 그래서 하여튼 그 수양회 전까지는 계속해서 이 본문을 가지고 여러분들하고 함께 한번 생각해 보겠습니다. И до летней конференции я буду с вами продолжать эту тему, основываясь на Псалме 50. 예, 같이 기도하겠습니다. Помолимся. 예, 하나님 감사합니다. Боже, благодарим Тебя. 하나님 앞에서 우리가 어떠한 사람인지 올바로 알도록 깨우쳐 주시옵소서. Помоги нам бодрствовать, чтобы мы знали о том, какие мы люди пред Тобою. 참된 회개로 말미암은 구원을 얻을 수 있도록 도와주시옵소서. Также, Боже, помоги, чтобы наше спасение было основано на покаянии искреннем. 우리의 믿음이 성경대로 되어질 수 있도록 은혜 베풀어 주시옵소서. Благословение свое излей, Боже, чтобы наша вера соответствовала написанному в Библии. 예, 또 가까이 다가온 여름 수양회를 통해서도 주님께서 크신 역사 이루어 주시옵소서. Также, Боже, через предстоящую летнюю конференцию все, что Ты хочешь совершить, соверши. 우리를 구속하시고 부활하신 주 예수님 이름으로 기도드립니다. Во имя Господа нашего Иисуса Христа, совершившего наше спасение и воскресшего, мы возносим эту молитву. Аминь.